Под библиотекой Джина Хэкмана на глубине 12 метров луч фонаря агента ФБР выхватил из темноты нечто такое, что заставило его замереть на месте. Железная дверь, без ручки, без петель снаружи, только заклепки, ржавчина и сварный шов, проходящий по каждому стыку, словно шрам. Кто-то замуровал эту дверь изнутри много десятилетий назад и так и не вышел обратно. Все, что бюро извлекло из тьмы за ней, никогда не должно было увидеть дневного света. И то, что это открывает об одном из самых закрытых людей Голливуда, полностью изменит ваше представление о последних 30 годах его жизни. Вторжение. 26 февраля 2025 года. Чуть после 11 утра небольшая колонна федеральных машин подъехала к массивным воротам из армированной стали, скрытым в глубине пиньонских лесов за пределами Санта-Фе, штат Нью-Мексико. За этими воротами располагалось поместье стоимостью $4 миллиона. Частная усадьба лауреата премии «Оскар» Джина Хэкмана и его супруги, классической пианистки Бетси Аракавы. Несколько дней от пары не было никаких вестей. Звонки оставались без ответа. Персонал разворачивали у ворот. Полная тишина от объекта, который в обычное время функционировал с четкостью небольшой военной базы. Тревогу поднял не родственник, не друг и не полицейский. Это сделал разнорабочий. Он сообщил помощникам шерифа, что, по его убеждению, супруги мертвы. Ворота пришлось вскрывать силой, замки срезали. Уже один этот факт насторожил агентов. На подобном объекте не бывает так, чтобы дверь случайно оказалась не запертой. Каждая деталь поместья была устроена так, чтобы оставаться закрытой, пока кто-то изнутри сам не захочет ее открыть. Когда офицеры наконец переступили порог, они ожидали увидеть нечто трагическое, но обыденное. Двух пожилых людей, тихо ушедших из жизни в уединении. Но то, что их ждало внутри, оказалось совсем иным. В особняке были обнаружены тела Джина Хэкмана и Бетси Араковы, а также тело их собаки. Следователи впоследствии установили, что Бетси скончалась примерно на неделю раньше Джина. Ее смерть была зафиксирована как следствие тяжелой вирусной инфекции. Его – как сердечная недостаточность с сопутствующими факторами, естественная смерть. Дело закрыто на бумаге. Но картина на месте не соответствовала этим бумагам. Совершенно. Противоречие, которое никто не хочет объяснять. Вот здесь все и начинает рассыпаться. Управление шерифа Санта-Фе с самого первого дня заявило общественности об отсутствии признаков насильственной смерти. Это стандартная формулировка, из тех, что призваны закрыть историю прежде, чем она успеет разрастись. Но в том же самом заявлении было признано, что обстановка на месте оказалась достаточно подозрительной, чтобы провести полный криминалистический обыск всего поместья. Перечитайте это еще раз. Никаких признаков насилия, но при этом достаточно оснований, чтобы привлечь федеральные группы с тепловизорами и судебно-медицинскими экспертами. Эти два утверждения не уживаются вместе, и именно в этом противоречии история дает трещину. Хронология событий сама по себе ставит вопросы, на которые публично так никто и не ответил. Бетси умерла на целых 7 дней раньше Джина. Это означает, что 95-летний мужчина был жив в этом доме рядом с телом мертвой жены на протяжении почти недели. Никакого звонка о помощи, никакой попытки связаться с внешним миром. Ни единого сообщения от человека, который, по словам знавших его, еще за несколько недель до этого был способен вести полноценный разговор. Что заставляет человека молчать 7 дней в доме, где лежит тело близкого? Страх, долг, горе такой глубины, что сжимает горло. Или осознание того, что звать на помощь значит впустить чужих, а чужие найдут то, что спрятано внизу. Прежде чем двигаться дальше, нужно сказать прямо. Если хотя бы половина того, что следователи задокументировали под этой усадьбой, получит подтверждение, это станет одним из самых тревожных открытий, связанных со смертью знаменитости за всю современную историю Америки. Источники получили официальный ордер на обыск. То, что власти зафиксировали внутри поместья, выходит далеко, очень далеко, за рамки расследования смерти, потому что за стеной в частной библиотеке Хэкмана федеральные агенты обнаружили нечто, о существовании чего не подозревали ни персонал, ни соседи, ни местные правоохранители. Туннель, замурованный на десятилетия. И то, что было заперто внутри него, кто-то приложил колоссальные усилия, чтобы навсегда оставить погребенным. Но туннель оказался еще не самым страшным. Самое страшное уже ждало внизу.
Крепость на холме. Чтобы понять, во что бюро угодило под землей, нужно сначала разобраться с тем, что возвышалось над этим местом. Поместье Джина Хэкмана не было домом в привычном смысле этого слова. Это был объект. Густой лес вплотную окружал всю территорию. По периметру тянулись высокие каменные стены. В каждой точке доступа были установлены датчики движения, тепловизионные камеры, круглосуточная система видеонаблюдения, чья техническая сложность, по имеющимся сведениям, не уступала защитному периметру некоторых засекреченных правительственных объектов. Персонал отбирался лично, проходил тщательную проверку и подписывал юридические соглашения настолько жесткие, что никто из сотрудников так и не проронил публично ни единого слова о том, что происходило за этими стенами. Подумайте об этом хотя бы секунду. Десятилетия работников, садовники, горничные, личные повара, обслуживающий персонал, частная охрана и ни одной утечки, ни одной анонимной цитаты. В эпоху социальных сетей, где мусорщики ради лайков выкладывают снимки мусорных баков знаменитостей, такое молчание само по себе не возникает. Оно насаждается принудительно. Местные журналисты, пытавшиеся на протяжении многих лет раскопать историю этой собственности, раз за разом натыкались на одну и ту же стену. Запросы на разрешение на строительство возвращались с целыми замазанными разделами. В документах на собственность зияли пробелы, которые ни один чиновник не мог объяснить. Один исследователь из исторического общества Санта-Фе, по имеющимся данным, месяцами поднимал земельные записи, связанные с поместьем, а затем без предупреждения прекратил работу. Перестал отвечать на звонки, так и не опубликовал ни строчки. Никто не знает, что она обнаружила и кто тихо попросил ее прекратить поиски. Но стоило миновать те ворота, как внутри открывалось нечто ошеломляющее. Коридоры, украшенные оригинальными шедеврами, мебель многовековой давности, предметы, которые, по имеющимся сведениям, некогда принадлежали европейским королевским домам, люстры, которые якобы когда-то украшали залы древних дворцов, сады с ботаническими образцами такой редкости, что в мире задокументировано менее дюжины мест их произрастания. Доктор Элеланина Васкес, архитектурный историк из Университета Нью-Мексико, которая впоследствии консультировала оценку имущества, выразила это так, что слова врезались в память. «Я изучала поместье по всему юго-западу». Она сказала, это было спроектировано как музей, возведенный внутри военного укрепления. Красота здесь была настоящей, но и защитные меры тоже. Такое сочетание не возникает случайно. Оно появляется лишь тогда, когда кто-то охраняет нечто конкретное. Видеозапись с нательных камер, обнародованная только после редкого публичного решения судьи Нью-Мексико, запечатлела, как сотрудники перемещались по особняку в часы, последовавшие за находкой. Тишина на звуковой дорожке мгновенная и давящая. Но больше всего агентов встревожило не безмолвие. Их насторожили следы того, что кто-то активно действовал внутри дома в часы или дни до прибытия офицеров. Мебель, протащенная по паркетным полам. Книги, снятые с полок и поставленные обратно в неверном порядке. Выдвинутые ящики, сейф в спальне, распахнутый и совершенно пустой. Кто-то методично обыскивал этот дом, либо что-то разыскивая, либо пряча. А потом агенты вошли в библиотеку, и весь облик этого дела изменился. За определенной секцией стены в частной библиотеке Хэкмана скрывался спуск, замаскированный настолько точно, что человек мог войти в эту комнату 1000 раз и ничего не заметить. Агенты обнаружили потайной механизм. Ни книжный шкаф на петлях, ни задвижку за картиной. Это был инженерно спроектированный вход, для активации которого требовалась конкретная последовательность действий. Тот, кто его создал, хотел, чтобы он оставался невидимым для всех, кто заранее не знал, где именно и как искать. За этим механизмом открывался узкий проход. Каменные ступени уходили в кромешную тьму. Никакого источника света, никакой вентиляции, только каменный зев, ведущий прямо вниз, в недра под поместьем. Агенты спустились. С каждым шагом температура падала, воздух густел. Влажный, металлический, с привкусом ржавчины и чего-то более древнего. По стенам стекал конденсат, лучи фонарей скользили по каменным поверхностям. И тут накатила первая волна тревоги. Стены были покрыты знаками. Не граффити, не орнаментом, а точными надписями, выбитыми инструментами с явным умыслом.
Некоторые напоминали алхимические обозначения. Другие изображения напоминали скорее технические чертежи устройств и механизмов, которые в принципе не могли существовать в ту эпоху, когда этот тоннель строился. На одном участке стены красовалась схема машины, не имеющей никаких современных аналогов. Шестеренки, камеры, трубопроводы, расположенные в конфигурациях, которые один судебно-технический эксперт впоследствии охарактеризовал в своих записях как «инженерию ниоткуда». Да и само строение рассказывало собственную историю. У входа в библиотеку кладка была чистой. Работа середины 20 века, промышленные материалы, залитые бетоном армированные конструкции, ровные машинные срезы. Но чем глубже агенты спускались, тем грубее становились стены. Ручная обработка стыков, примитивное укрепление, следы инструментов, скорее кирки и зубила, нежели что-либо электрическое. Маркус де Велен, инженер-строитель, изучивший просочившиеся фотографии интерьера прохода для независимой экспертизы, предположил, что самые глубокие участки могут быть старше 100 лет, а, возможно, и значительно старше. «Это построил не владелец дома», сказал де Велен в интервью, впоследствии заблокированном по судебному требованию. Верхняя часть была отремонтирована, модернизирована, укреплена. Но основа этого тоннеля уже существовала здесь. Хакман просто въехал в него. Он получил его в наследство. А затем они добрались до камеры. Огромное подземное пространство, застывшее во времени. Старые деревянные ящики были сложены вдоль стен. Некоторые от ветхости рассыпались, рассыпав содержимое по каменному полу. Пожелтевшие документы, проржавевшие металлические предметы, артефакты, не соответствующие ни одной поддающейся идентификации эпохи или происхождению. Один из агентов приподнял крышку покрытого пылью ящика и обнаружил фотографии, хрупкие, с завернутыми краями, лица незнакомых людей в одежде вековой давности. На части снимков были запечатлены то ли конспиративные встречи в комнатах без окон, на других — здания, подземные пространства, места, которые не соответствуют ни одному известному и официально задокументированному объекту. На одной фотографии группа мужчин стояла вокруг стола, покрытого картами. Выражения лиц напряженные. Единственная лампочка под потолком бросала резкие тени на их лица. На обороте фотографии чьей-то аккуратной рукой была выведена дата — 1937 год. А рядом одно слово на языке, который до сих пор не удалось установить. Рядом с фотографиями лежали папки в кожаных переплетах, заполненные зашифрованными датами, вымаранными именами и фрагментами, описывающими события, которые, судя по всему, были намеренно стерты из исторических записей. Часть страниц была частично обожжена. Кто-то пытался их уничтожить, а потом либо сам остановился, либо был прерван. Другие документы несли водяные знаки и эмблемы организаций, официально распущенных десятилетия назад. Объем материала был ошеломляющим. По оценкам агентов, полная каталогизация того, что хранилось в этой камере, могла занять годы, а, возможно, и целое десятилетие кропотливой работы команды специалистов, трудящихся посменно. Часть бумаг была настолько ветхой, что начинала рассыпаться в тот же миг, как к ней прикасалась рука в перчатке. Другие страницы, запечатанные в промасленные кожаные папки, выглядели так, словно были написаны на прошлой неделе. Такая разница в сохранности давала понять. Тот, кто последним бывал в этой камере, прекрасно знал, какие материалы можно принести в жертву, а какие нет. Среди обнаруженных предметов оказались 3 отдельных гроссбуха, написанных смесью латыни, французского и неопознанного письма, которое лингвисты до сих пор отказываются публично классифицировать. Там были карты, отображавшие юго-запад Америки с границами и схемами расселения, не совпадающими ни с одной задокументированной исторической эпохой. Там были запаянные стеклянные флаконы с неизвестным содержимым, упакованные в солому. А еще, согласно одному из просочившихся протоколов улик, там находились 2 предмета, описанных лишь как инструмент неустановленный, не вскрывать. Но вот чего никто не был готов увидеть. Фотографии, документы, ящики — все это было лишь тревожным. То, что ждало в дальнем конце камеры, за всем остальным относилось к совершенно иному порядку вещей. Дверь, которая не открывается.
В глубине дальней стены камеры, за ящиками и разбросанными папками, лучи фонарей агентов нашли ее. Железная дверь, вделанная заподлицо в камень. Снаружи никакой ручки, никаких видимых петель, только ржавая стальная поверхность со сварными швами, проходящими вдоль каждого края. Кто-то запечатал эту дверь изнутри и сделал все возможное, чтобы она оставалась запечатанной. Замок был спроектирован не для того, чтобы не пускать людей внутрь. Он был создан для того, чтобы удерживать что-то внутри. ФБР публично не сказала ровным счетом ничего о том, что находится за этой дверью. Абсолютно ничего. Ни официальных комментариев, ни утечек, ни анонимных брифингов для журналистов. В эпоху, когда секретные документы всплывают на серверах Discord, а внутренние записи видеонаблюдения оказываются в социальных сетях в течение нескольких часов после инцидента, такой уровень сдерживания информации не возникает случайно. Он требует активного и непрерывного подавления, и это говорит о кое-чем важном, о том, что именно ведомство скрывает. А теперь здесь все становится еще более странным. Пол камеры представлял собой не просто каменную поверхность, покрытую пылью. В него были вложены круговые узоры, замысловатые намеренные рисунки, которые при взгляде сверху напоминают небесные карты. Звездные схемы, вырезанные в земле кем-то, кто прекрасно понимал, что делает, не случайные и не декоративные. Эти узоры соответствовали конкретным астрономическим выравниваниям, созвездиям, положениям планет, орбитальным траекториям. Все это было выложено с точностью, требующей глубоких математических знаний и серьезных инструментов. Тот, кто их вырезал, не угадывал. Он картировал нечто или обозначал что-то для того, кто придет позже и будет знать, как это прочитать. Инструменты, обнаруженные в ящиках, также не вписывались ни в какие рамки. Гравировки, не соответствующие ни одному известному производителю или временному периоду. Внутренние механизмы настолько точные, что для их изготовления потребовались бы технологии, которых не существовало в то время, когда этот тоннель предположительно был построен. Одно устройство в особенности привлекло внимание специалистов. Металлический цилиндр размером с ладонь с вращающимися внутренними кольцами, по всей видимости отлитый единым монолитом, без видимых швов и какого-либо метода сборки. Современные металлургические технологии до сих пор с трудом воспроизводят подобное монолитное литье в таком масштабе. Доктор Джеймс Уитфилд, бывший криминалистический аналитик ФБР, проведший 19 лет за работой с секретными уликами до выхода на пенсию, изучил общедоступные детали и произнес слова, которые засели в памяти каждого, кто их слышал. Когда ведомство замолкает так быстро и так глубоко, это обычно означает одно из двух, сказал Уитфилд. Либо они ничего не нашли и им стыдно, либо они нашли нечто настолько значительное, что разговор о раскрытии информации переместился выше уровня следственной группы. Я видел и то, и другое. Это не похоже на стыд. Так кем же был Джин Хэкман? Человеком, собравшим невозможные артефакты, хранителем знаний, которые кто-то решил, что они никогда не должны выйти на поверхность? Или он унаследовал этот подземный мир от кого-то, чье бремя просто стало его собственным? Ответ, возможно, скрывается в самой земле. И он, вероятно, объясняет, почему он и Бетси так и не смогли выбраться из того дома живыми. Земля под Санта-Фе — вот нулевая точка. Почва под северной частью Нью-Мексико — совсем не то, что большинство людей представляет, воображая художественные галереи Санта-Фе и пустынные закаты. Лос-Аламос, колыбель атомной бомбы, находится всего в коротком отрезке шоссе. Манхэттенский проект, ядерные испытания, секретные оружейные разработки – все это происходило в пределах легкой досягаемости от въездных ворот Хэкмана. На протяжении десятилетий местные жители передавали из уст в уста рассказы о подземных транспортных системах, забытых бункерах, вырубленных в мезах и об инфраструктуре, возведенной для укрытия правительственной элиты на случай краха цивилизации. Запросы в рамках закона о свободе информации тихо подтвердили, что масштабное подземное строительство действительно велось в этом регионе в разгар холодной войны. Насколько именно масштабное, по-прежнему засекречено, однако вышедший на пенсию консультант Министерства энергетики Ричард Пейн, работавший над оценкой объектов в северном Нью-Мексико в 90-е годы, дал леденящую кровь характеристику в записанном интервью. Под этими мезами существуют системы, построенные для того, чтобы пережить поверхность, сказал Пейн.
Некоторые из них были выведены из эксплуатации, некоторые запечатаны, а некоторые просто забыты, отключены от любых официальных карт, от любых засекреченных документов. Они просто исчезли во тьме. И вот деталь, которая не дает покоя. Железная дверь в конце тоннеля Хэкмана была отнюдь не декоративной. Сталь военного класса. Расстояние между заклепками точно соответствовало задокументированным строительным приемам, применявшимся при возведении режимных государственных объектов в 50-е годы. Если бы это был погреб для вина или корнеплодов, никто не строил бы его по образцу банковского хранилища. Но если перед нами забытое ответвление куда более обширной правительственной сети, незаметно пролегающей под всем этим районом, масштаб происходящего меняется кардинально. Соседи всегда чувствовали, что что-то здесь не так. Маргарет Кэллауэй, владевшая участком, непосредственно примыкавшим к усадьбе, на протяжении 22 лет до сих пор помнит те звуки. Низкочастотные вибрации в 2 или 3 часа ночи. «Ни трубы, ни отопления», — говорила она. Однажды она упомянула об этом Хэкману, мимоходом, через забор, пока подстригала живую изгородь. Он посмотрел на нее так, что она до сих пор вспоминает этот взгляд по ночам, и произнес коротко: «Некоторые вещи лучше оставлять под землей». Тогда она отмахнулась и засмеялась. Сейчас ей не до смеха. Поначалу он предположил незначительную сейсмическую активность. Он был ученым и искал научное объяснение. Одним летом я установил портативный сейсмометр, просто чтобы доказать себе, что все это мне мерещится, рассказал Делэмп журналисту. Но показания не совпадали ни с одним природным паттерном. Они были ритмичными, механическими. Там внизу что-то работало по расписанию. В 2019 году он подал официальную жалобу на шум в окружное управление. Никакой реакции не последовало. Другие жители района вспоминают, как после наступления темноты к усадьбе подъезжали машины без опознавательных знаков и уезжали еще до рассвета. Безликие визитеры, скрытые лица, никаких накладных, никаких логотипов, никаких следов. Бывшие сотрудники, покинувшие поместье, просто исчезали из публичной жизни. Телефоны отключались, страницы в социальных сетях удалялись, будто само существование этих людей было аккуратно стерто. Одна экономка, работавшая в усадьбе в начале 2000-х, рассказала близкой подруге, еще до собственного исчезновения, что видела в доме то, чего видеть не должна была. Что именно, говорить отказалась. Уже через месяц ее не было в этих краях. Адрес для пересылки корреспонденции оказался абонентским ящиком в городе, где она никогда не жила. Ее сестра, с которой много лет спустя связался исследователь-документалист, сообщила, что семья получила от нее одну единственную открытку в 2004 году. И больше ничего. Есть еще и вопрос водопотребления. Запрос публичных данных об использовании воды, поданный в 2021 году местным независимым блогом, показал, что расход воды в усадьбе стабильно и необъяснимо превышал возможный для столь небольшого домохозяйства. Достаточно, чтобы обеспечить небольшое коммерческое предприятие, функционирующее под землей. Достаточно, иными словами, для питания систем, которых никто на поверхности никогда не видел. Призрачная линия. Вот деталь, почти незамеченная публично. Но она должна остановить всех. В ходе ремонтных работ, когда впервые и был обнаружен вход в тоннель, рабочие нашли в стенах усадьбы вторичную коммуникационную систему, намертво вмонтированную в конструкцию. Ни телефонный провод, ни интернет-кабель, закрытый контур, соединявший главный дом напрямую с подземной камерой. Старая проводка, опережавшая современные средства связи на десятилетия, но рабочая, поддерживаемая в исправности, функционировавшая вплоть до того самого дня, когда туда вошло бюро. Кто-то годами поддерживал эту линию в живом состоянии, поддерживая связь с тем, что находилось в тоннеле, по каналу, который снаружи невозможно было ни отследить, ни записать, ни перехватить. В доме, уже оснащенном новейшей цифровой системой наблюдения, эта система находилась полностью вне сети. Призрачная линия, пронизывавшая стены, словно нервная система, которую никто не должен был замечать. Кто находился на другом конце этой линии? Что было настолько важным, что требовало канала, невидимого для всего остального мира? Молчание. Официальная версия гласит: Джин Хэкман умер от сердечной недостаточности в 95 лет.
На бумаге правдоподобно. Но никакие бумаги не объясняют, почему пара, имевшая доступ к лучшей частной медицинской помощи, в последние дни изолировала себя настолько полно. Никаких звонков врачам, никаких экстренных контактов, никакого персонала на территории. Периметральная сигнализация оставалась активной, но внутренние камеры были отключены вручную. Двое людей. Одни в крепости, умирающие в тишине, пока в 40 футах под ними покоился запечатанный подземный свод. Связь между туннелем и смертями по-прежнему остается самым необъяснимым элементом этого дела. Их заставили замолчать, потому что они слишком много знали? Кто-то воспользовался этим проходом, чтобы тайно проникнуть в особняк. Или что-то изменилось? Что-то, что заставило Хэкмана наконец осознать. То, что он охранял всю свою жизнь, больше не в безопасности. И вот деталь, которая преследует каждого следователя, прикоснувшегося к этому делу. Вход в туннель, спрятанный в библиотеке, не был запечатан, когда агенты его обнаружили. Механизм был активирован совсем недавно. Джин Хэкман, которому было далеко за 90, незадолго до своей гибели спустился в этот холодный и сырой проход. Зачем? Что он там проверял? Чего он боялся? Или, и вот вопрос, который никто не решается произнести вслух. Он прятался от чего-то, что, как он знал, наконец-то его нашло. Теплый человек за крепостными стенами. Вот что люди склонны забывать о Джине Хэкмане. До того, как он стал затворником, до всех этих стен и тишины, он был одним из самых теплых людей в американском кино. Его парикмахер из Санта-Фе рассказал местному репортеру, что Хэкман приходил раз в несколько недель, садился в одно и то же кресло и говорил о романах Хемингуэя и о канзасской погоде, среди которой вырос. Он давал двойные чаевые, помнил по именам детей каждого из сотрудников. На местном фермерском рынке торговцы узнавали его с первого взгляда. Он покупал зеленый чили оптом и с самоиронией шутил о своем ужасном испанском. Жертвовал деньги местным программам по обучению грамоте. Тихо выписывал чеки в пользу ближайшего приюта для животных. Это был не человек, выбравший одиночество из-за нелюбви к людям. Он сделал этот выбор потому, что что-то вынудило его так поступить. Теперь, зная, что находилось под его домом, этот выбор обретает совершенно иной, куда более тяжелый смысл. От французского связного до врага государства, Хэкман на протяжении всей карьеры играл людей, угодивших в ловушку заговоров, из которых не было выхода. Федеральные агенты, параноидальный персонаж Копполы, окруженный системами слежки в разговоре, репортеры, следователи, разоблачители, люди внутри институтов, которые были куда больше и старше, чем они сами осознавали. Возможно, все это никогда не было просто актерством. Возможно, он понимал нечто такое, что остальные из нас лишь наблюдали со стороны. Что будет дальше? Криминалистические группы ФБР, по имеющимся данным, продолжают работу под территорией поместья, исследуют каждый артефакт, каждый документ, каждый символ, вырезанный на стенах, следы ДНК, обнаружение невидимых остатков, криптографическая расшифровка посланий, оставленных на бумаге, рассыпающиеся в прах при прикосновении. Привлечены специалисты из областей, которые в обычных условиях никак не пересекаются. Лингвисты, металлурги и даже астрономы, тихо привлеченные для интерпретации звездных карт, вырезанных в полу камеры. Если эти улики в конечном счете укажут на конкретные имена, конкретные организации, конкретные исторические события, это дело не просто попадет в новости, оно взорвется как бомба, но власти не скажут ни слова. Их заявления размыты, тщательно выверены и явно призваны не раскрывать ничего существенного. И это молчание говорит куда больше, чем любая пресс-конференция. Подумайте об этом на секунду. Прошли месяцы с момента первоначального обнаружения. В ходе любого обычного расследования какая-то информация всегда просачивается наружу. Предварительные выводы, анонимные источники, фоновые брифинги для журналистов за чашкой кофе. В этом деле ничего. Абсолютный ноль. Информационная блокада вокруг этого туннеля куда жестче, чем все, что окружает сами обстоятельства гибели людей. А это означает, что все, что там находится, не просто имеет историческое значение. Это оперативно-чувствительная информация. Где-то кто-то принял решение, что содержимое той камеры по сей день достаточно опасно, чтобы оправдать полное засекречивание. Не в 50-е годы, не в эпоху Холодной войны. Сегодня.
Двери, которые никогда не должны были открываться. Под особняками могущественных людей, под лесами, горами, тихими городками, которые кажутся нам такими привычными. Там есть двери, которые никогда не должны были открываться. Джин Хэкман охранял одну из таких дверей на протяжении десятилетий. Он выстроил вокруг нее все свое существование. Стены, камеры, тишина, юридические соглашения, исчезающий персонал, полная изоляция. Он нес этот груз от вершины своей карьеры до последних дней жизни. Нес его сквозь Оскары и пресс-туры. Он унес это с собой на пенсию, когда сменил актерство на живопись и тихие романы. Он унес это в последнюю холодную неделю своей жизни, когда сидел один в своем особняке рядом с телом жены и принял решение не брать трубку. И вот его не стало. Ушел последний человек, знавший каждый коридор того тоннеля, каждый ящик в том помещении, каждую отметину на тех стенах. И все, что скрывалось за сварной железной преградой на глубине 12 метров под его библиотекой, больше не находится под его защитой. Вопрос не в том, знает ли ФБР, что там внизу. Знает. Вопрос в другом, что может быть настолько опасным, настолько разрушительным, настолько фундаментально угрожающим нашему представлению о мире, что они предпочитают хранить абсолютное молчание вместо того, чтобы рассказать людям, что обнаружили за той дверью, что, по-вашему, там находится. Был ли Хэкман последним хранителем чего-то погребенного задолго до его рождения? Или он был его конечным узником, отбывающим срок, унаследованный в тот день, когда впервые повернул ключ? Пишите свои версии в комментариях. Я читаю каждую без исключения. А если хотите узнать первыми, когда появится следующая часть этой истории, нажмите на кнопку подписки прямо сейчас. Где-то за железной дверью в пустыне Нью-Мексико что-то до сих пор ждет. Оно ждало сквозь войны, через президентство, через взлет и крах империй, считавших себя вечными. Оно тихо ждало под сапогами людей, создававших атомную бомбу в нескольких милях отсюда. Оно ждало под колесами каждого грузовика без опознавательных знаков, въезжавшего на подъездную дорожку после полуночи. Оно ждало под одним из самых узнаваемых лиц американского кино на протяжении почти 30 лет. И молчание, как выясняется, никогда не было равнозначно безопасности. До встречи в следующий раз.